Праздник деревенский нынче осень голодна. Нет конца печали женской, ни до пива и вина. С воскресенья почтой бредит православный наш народ. По субботам в город едет, ходит, просит, узнает, кто убит, кто ранен летом, кто пропал, кого нашли, по каким-то лазаретам уцелевших развезли. Так ли жутко? Свод небесный, темень в полдень, как в ночи. Не сидится в хате тесной, не лежится на печи. Сыт, согрелся, слава Богу, только спать бы, нет, не спишь. Так и тянет на дорогу, ни за что не убежишь.